Ты как, цела? Хотела у тебя то же самое спросить. Жить буду, спасибо. Ты отважно сражаешься. У меня большой опыт. Я бы дала тебе что-нибудь в благодарность, но, видать, обронила мешок, пока бежала. Укройся где-нибудь. Вот лучшая награда. И все же хочу тебе что-нибудь дать. Знаешь убежище Гренхеллер? Пещера с огромными кристаллами. Ищи меня там. Кстати, эти звери разговаривали, клянусь. Думала, что спятила, но это были йотуны. Они собирались вернуться в стаю. Где-то на Черном берегу, к западу от Судрамюльны. Тебе знакомо это место? Нет, но я отыщу этот Черный берег и все выясню. Будь начеку и спасибо. Надеюсь, увидимся в убежище Гренхеллер. Thank you.
безупречный, блистающий и всеочищающий. Полно стражников. Много добра, один не унесу. Вперед! Мне тут нужна помощь. Помоги мне, скорей! Сюда, на помощь!
Мы нашли все, что хотели. Пойдем. Покажи, что там впереди. Эй, в чем дело? Что за стенание? Расскажи мне все. Мой возлюбленный Бо. Я с ним даже не попрощалась. Он поскользнулся и упал, когда чинил крышу. А теперь он... А, ясно. Возможно, есть способ вернуть его. Сейчас я не могу им помочь. Но теперь я обретаю новые силы. Если появится способ, стоит вернуться сюда.
Тут не открыть, только с той стороны.
Ah!
Ценный камень.
Удивительная тут стража. Thank you.
Стань моими глазами, Сюнин.
Вот и все. Почему медведь напал на тебя? Знаешь, даже не представляю. Я стою себе, жарю грудинку, и тут эта тварь пытается меня обокрасть. Ты что, готовил здесь? Ну да. Теперь, правда, есть расхотелось. Вот же глупый медведь, а? Сомневаюсь, что в глупости стоит винить его. Впрочем, это лишь очередная строка в проклятой саге моей жизни. Да-да, на мне лежит проклятие. А все из-за кольца. От него одни беды. Думаешь, дело в кольце, а не в твоих неразумных поступках? Да, вот почему я решился избавить наш мир от этого проклятого кольца. Я уничтожу его. И будет просто замечательно, если ты пойдешь со мной. Тебе нужна охрана, чтобы выкинуть кольцо? Это не простое кольцо. Оно проклято йотунской ведьмой. Йотунской? Это уже интересно. Я помогу, если по дороге ты мне все расскажешь. Твое кольцо... Проклятое! Да, конечно. Откуда оно у тебя? Забудь обо всем. Думай лишь о цели. Наш путь закончится на вершине этой горы. Вместе с моей сагой неудач. О, проклятый медведь. Я спасся от его когтей, но не утолил голод. Тебе же вроде расхотелось есть. Чепуха. Твоим нужно плотно обедать. Нехорошо. Счастье. Грибы. И такие яркие. Подожди, их нельзя есть. Они... Да ты, смотрю, дурак, как их поискать. Проклятое кольцо! Оно отравило грибы. Просто стой здесь и больше не ешь, что попало. Сейчас я поищу тебе еды. О, спасибо. Прошу, поторопись. О, как живот болит. Если поешь, полегчает. Может быть. Хорошая мысль. У тебя есть еда? Медведь у меня все съел. На, съешь это. Выбирать не приходится. Ну, ладно, нечего рассиживаться. Пойдем. Так что там с йотунской ведьмой? Это ее кольцо? Или она его прокляла? Не уверен. Она куда-то спешила. Я просто хотел задать ей пару вопросов. Йотунша, да еще и в одиночку. Что-то здесь нечисто. Ну а имя ты ее узнал? Конечно. Хрюрекин, кажется. Хрюрекин? Она что, в Свартальфахейме? Кажись, звучало как Хрюрекин. Ну, неважно, она дала мне кольцо. Просто так. Сказала, оно принесет удачу. Но чтобы магия подействовала, нужно уйти подальше. Мы такой же трюк проворачивали с детьми. Действует безотказно. Нет, ты не понимаешь. Она дала мне не то кольцо. Это кольцо проклято. Мне постоянно не везет. Я так устал. Но скоро конец моим страданиям. Мы почти пришли. Пойдем, тут можно срезать путь. Что это? Кыш! Кыш отсюда! Огромный, как Йормунган! Все, путь свободен. Теперь можем идти дальше. Можно было и землю разровнять. Но и так сойдет. А теперь позволь мне рассказать о своей судьбе. Даже Гайбу Лейси по сравнению со мной самый счастливый дверг. Предлагаю помолчать, чтобы нас не услышали всякие опасные звери. Да, да, верная мысль. Нельзя навлечь беду словами, если молчишь. Какая мудрость!
Наконец-то мы пришли. Мое спасение близко. Так поторопись же. Избавься от кольца. Проклятого кольца, попрошу. Сколько раз мне еще повторять? Пора бы и прекратить. Проклятого кольца! Да, да, давай! Да, конец мукам! Наконец-то свобода от бремени! Отлично понимаю. Прощай ты, гну... Какое невезение.